Господи, що пройшло, Господа мені приймемо, займатися круглий год, бігать, прыгать, а ще маса був тяжелий, ходи, ваш, кашить, тренироваться, 100 метровку пробегать. Всегда полезно спортом заниматься, билет здоровье, правильно питаться, ходить в бассейн, закаляться, с утра пробежку делать непременно, с концами в руках одновременно. Ведь это помогает, несомненно, быть крепким, сильным, современным. Физкультура, бат, болезнь, всем известно с детских лет. Жизнь и средства не полезны, а телесные разницы. И душа в здоровом теле, добрый, чистый, легче жить. Значит, надо в самом деле физкультурой дружить. Лесенький турник, заниматься я привык. Потянуть я отожмусь, по канату заберусь. Руки мои цепки, ноги мои быстрые. Заниматься каждый день, прыгать, бегать мне не лень. Для здоровья, не для смеха, нас подняли 5 утра. Чтоб добились не успеха, так сказали доктора. Начинаем тренировку верхней соль. До ступей все без умей и сноровки, и без опыта все то. Я спортсмен легкоатлет, мне исполнилось 7 лет. Я хожу на тренировки, чтобы сильно стать и ловким. Вес качаю, отжимаюсь, приседаю, наклоняюсь. Тренирую мышцы ног, чтобы быстрее бегать мог. Футбол – чудесная игра. Он свел с мамою на ветру. И твой играет всегда прав, мой весом только нет. Футбол на улице зовет. Он вел везде свои законы. Тот, кто случайно заберет, то вмиг наполнит стадионы. Народ идет на стадионы, туда души раздвоились. Закон играет миллионы, а смысл потом вылечились. Лечение, лечение, ласочка, парнание. Какое развлечение, фигурное катание. Подумаешь, прихожее место и до паркет. Освоила похожие фигурные пируэты. Знаете, имеется мой любимый тренер. Мы общаемся легко без аппетитами. Благодарю я ему за свою сноровку. Сердце радостно веду я на тренировку. Не боюсь, я быстрее, не жую кафетку ловко. Я беру свой гантель и начинаю тренировку. Знаете,